Привет всем, с вами канал Ремонт без понтов. Сегодня наше видео будет о том, как устранить скрип колодок. То есть это больная тема для многих. И многие, допустим, не знают, что делать. Допустим, вот как в данной ситуации. То есть автомобиль не дешевый, колодки стоят до хрена, честно говоря, до хрена. То есть это не наши Жигули, что там пошел там за 500 рублей купил там колодки, блядь. И все, да. Просто даже зачастую бывает, берете хорошие бренды, да, там сейчас многие скажут, типа, блядь, надо хорошие колодки покупать, да, блядь, нахуй хорошие, блядь, да. Покупаешь там хорошие бренды, там, да, там те же оригинал, блядь, сколько сейчас подделок уже идет, да, блядь. То есть ты их покупаешь и, блядь, хер его знает, блядь, оригинал это или не оригинал, блядь. Вот, покупаешь как оригинал, деньги отдаешь как за оригинал, ну, а в итоге выходит говно. Ну ладно, хрен с ним, суть не в этом, короче. То есть суть в том, что делать, когда вы уже столкнулись с такой бедой, короче. То есть вы купили новые колодки, вот как в данном случае. То есть человек купил новые колодки, блядь, абсолютно новые, блядь. Вот. И столкнулся с такой проблемой, что они дико скрипят, просто дико вообще, блядь. То есть, ну, колодки, блядь, не дешевые, стоят там почти пятеру денег, блядь. И поэтому, блядь, ну, идти сейчас, грубо говоря, на рынок, опять выкидывать 5000, там, 1000 рублей за то, чтобы их там поменять, блядь, да. И, блядь, как сказать, нет гарантии, блядь, что как бы это поможет, блядь. Что не заскрипят они снова, блядь, эти колодки. Блядь, что-то я с этим ихним родным, у меня есть домкрат свой, ну, блядь, слишком машина тяжелая и высокий, блядь. И я как бы его просто не подниму. Ну, как бы подниму, но, блядь, я боюсь, что сломаю домкрат, сверну. Поэтому беру его родной домкрат. Вот он. Сейчас покажу его. Вот такой домкрат. И вот такая какая-то приблуда. Вот. Какая-то хрень тут мастерю, короче, сам не знаю, что надо делать. Ладно, как-то вот так должно быть. Как-то вот таким образом. Смотрю, видно, не видно? Да, видно. Вот эта хрень цепляется вот сюда. Вот. Вот так. И крутится. Все. Теперь сейчас сначала сорву болты. Сейчас, секунду, посмотрю на ручнике. Точнее, здесь ручника нет. Здесь ножник. Ножник. Сейчас посрываю. Да, ну скрипят, короче, капитально колодки. Прям капитально, реально. Поэтому, как бы, ну, действительно, несмотря на бесшумку, ездить на нем напрягает. Так, все, вроде бы сорвал. Теперь, короче, надо смотреть, куда там можно. Вот сюда, наверное. Ну, бля, ни хрена, он высокий, блядь. Этот домкрат достанет, интересно, нет, сейчас потом покажу, попробую. Какая там высота. Если он поднимет, я, конечно, охренею. Ну, блядь, наверное, раз в комплекте идет такой домкрат, наверное, поднимет. Потому что, блядь, такой там, ну, высоко реально, пацаны, надо его задрать. Неужели он так вылезет, блядь? Неужели там такая высота получится? Бля, ну-ка, что там у нас? Бля, там еще кричит. Где-то вот так. Фух, где-то вот так, наверное. Блядь, джинсы не засрать бы, сука. Поэтому сейчас я вам покажу в этом видео, как можно своими силами сделать так, чтобы колодки не скрипели. Вот. Там как бы два способа есть, но я для подстраховки, блядь, дабы не разбирать второй раз, на этих колодках продемонстрирую и первый, и второй способ. Чтобы, так сказать, наверняка. Так, ну вроде пошел. Посмотрим, что у нас получится с этим домкратом, блядь. Так. Вроде поднимается. Потихонечку. Так. Ну-ка, что там не скрывается? А, тут еще вторая хрень вылазит. Короче, я вам покажу. Ладно, сейчас подниму когда до конца. Если поднимет, продемонстрирую. Хрена себе, там домкрат хитрожопый какой-то. Ох ты, блядь, тяжелый, сука. Блядь. Фу,
Фу, блядь, я ебу. Тяжело, блядь. Лучше бы я своим бы, наверное, блядь, попробовал. Что-то тяжко. Бля, лишь бы он не уехал никуда еще с него. Фу, бля, я реально, пацаны, охерел. А он еще... А, все, ништяк, он уже почти поднялся. Чуть-чуть. Ебать. Фу. Я думаю, этого достаточно. Так, вот, смотрите, сейчас вам покажу. Что за чудо-юдо у нас тут. Вот такая хрень. Ебать, там вылазит. Хрен его знает. Ну, тяжело, пацаны, крутится. Тяжело. Ну, поднимает. Хрен с ним. Тяжело. Главное, поднимает. Так, думаю, в дороге колесо сможете им поменять. Что мы имеем? Имеем вот такой супер. Вот такой огромный, сука. Так, ну выработка минимальная. Колодки. Бля, ну колодки, конечно, уже тоже не прям навье, конечно. Потому что колодки уже тоже где-то, наверное, процентов на 40 уже стерлись. Ладно, хрен с ним. Сейчас я вытащу колодки, короче. Если что-то, вдруг у кого-то такой автомобиль, это Lexus 460. Вот. Колодки здесь элементарно снимаются. Вытаскивается вот этот стопорок. Вот он, раз. Сейчас попробую. Не знаю, видно, вот он, два. Главное не потерять, сука, их. Так. И все, и вот эти штырьки. Вот они, видите? Раз, они элементарно снимаются. Раз. Раз. Вытаскиваются вот эти тоже. Раз. Раз. И все, и сейчас я пойду схожу за своей супер отверткой. Разожму их и вытяну колодки, они просто вытягиваются. И пока поставлю на паузу, потом продемонстрирую, как устранить скрип. Взял я свою супер отвертку. Вот она, я уже демонстрировал ее. То есть я что сделал, пацаны, я ее закалил. То есть была вот такая отвертка, она была сломанная. Вот. Ну, хорошая ударная отвертка. Я как бы ее взял, нагрел газом, расплющил чуть-чуть, видите, она вот слегонца расплющенная, заточил и закалил ее в масле. И как бы вот получилось вот такое зубильце. Так, теперь разжимаем. Так, как-то тут теперь надо изъебаться, разжать. Оп. Тут, короче, такого, в принципе, геморроя нет особо. Ага. Есть. Сейчас эту чуть-чуть зажму тоже. Да и все, хватит, наверное. Я думаю, этого будет достаточно. Так, вот она раз. Вот она два. Так, пацаны. Вот колодки наши. Вот они. Так, сейчас будем пытаться сделать так, чтобы устранить скрип. Мы будем снимать фаску. Так, гляну, хорошо видно? Ну да, нормально. Мы сейчас будем стачивать вот эту фаску по кругу. Полностью везде. Вот. Как бы, конечно, это уменьшит их срок службы однозначно. Как бы они износятся быстрее. Но хотя бы вы их уже не выкинете тупо, понимаете? И не пойдете, не купите опять новые колодки. Поэтому, как бы, допустим, на таких машинах, как это стоит сделать, потому что, допустим, сейчас мы фаску здесь снимем, как бы он еще, я думаю, 1005 спокойно на них проедет. Как бы, может, даже 10. Ну, смотря кто как ездит. Если не спокойно ездите, то пятеру где-то пройдет. Если так более-менее нормально ездит, то червонец точно пробежит еще.
как бы вот такая тема. Пока поставлю на паузу. Сниму пока фаску. Так, ну вот, пацаны, короче, я одну заточил. У меня, короче, напильник я не нашел. Я болгаркой, короче, обкарнал. Ну, вот как-то это вот так вот. Чуть-чуть некрасиво, конечно, ну, не до красоты. Вот как-то вот так вот это все должно выглядеть. То есть везде под 45 градусов примерно вот по кругу нужно снимать фаску. Вот. И, допустим, вот вы на этой колодке видите, уже пропил есть посередине. Допустим, бывают колодки, где нет пропила. Вот, если его тоже можно сделать, вот этот пропил, и он как бы тоже играет свою роль. То есть, как бы по сути, то есть, если там вдаваться конкретно в подробности, то все колодки скрипят. Вообще все, любые абсолютно, они скрипят. Они скрипят, потому что они вибрируют. То есть, определенные вибрации. То есть, просто некоторые мы не слышим, то есть, нашему уху не слышен этот скрип, эта вибрация. А, допустим, некоторая частота слышна. И вот, допустим, делают пропил, чтобы поменять эту частоту скрипа, и вы его не услышите. Допустим, фаску снимают тоже. Вот. И еще как бы советую, пацаны, когда колодки будете ставить, я сейчас покажу там одну хрень, как бы она тоже, в принципе, довольно-таки нужная ерунда. Я вам сейчас покажу ее. Как бы, ну, пока сейчас я вторую тоже так же сделаю и включусь. Так, ну, пацаны, в общем, короче, точил я эти колодки, фаски. Вот таким образом, вот болгаркой я их сточил. Вот, не знаю, видно, не видно. Видите как, под 45 градусов. Конечно, напильником, ну, блядь, напильником зато долго будет. Не знаю, я болгаркой сточил, да похер, ничего не. Так, теперь за что я говорю, вот за такую штуку. Фирма Liquimoli, медный аэрозоль. Очень полезная штука, также для скрипа. То есть она от вибрации, от всякой подобной хрени. Делается это вот таким образом. Сейчас посмотрю, видно, нет. Ой, сейчас, секунду. Ну да, видно. Вот, наносится вот так. О! Фу, вонючий, сука. Так, и вставляем его назад. Фу, сука. Один есть, теперь второй таким же макаром. Фу, вонючая, падла. Так, ну все. Всю эту систему мы собрали. Все, выглядит это вот так. Эти железочки вставили, эти тоже вставили, эту вставили, фиксирующие вот эти. Ну и все. Можно ставить колесо назад. Потом в конце, когда уже в ту сторону вторую снимать не будут, все то же самое. В самом конце сниму видео, именно когда я уже все соберу, открою окна и послушаем, скрипят колодки или нет. Пацаны, продолжаем. В общем, я все собрал. Все на обратно до места, до кучи, короче. Закрутил. Делаем первый запуск. Так. Смотрим, что у нас. Так, тормоза прокачаем чуть-чуть. А то, блядь, педаль провалилась. Мы же колодки разжимали с вами. Да что так, блядь, не фокусируется и все. Почему-то спидометр не любит. Так, с ножника снимаем. Ну, так, опускаем стекло и слушаем. Бля, вот единственный мой косяк, я, короче, не снял
Фу, блядь, с самого начала как скрипело. То есть человека за квартал можно было слышать. Ну, смотрим. Как слышим, звука никакого. Ну, вроде бы норм. Там еще чуть притрется, если да, где-то чуть-чуть подпискивает, там где-то немножко, ничего страшного, притрется. Так что вот такой небольшой апгрейд. Всем спасибо за просмотр, ставим лайки.